Вы без иронии, Кирилл, а то тут в основном такие комментарии не учить. Вилучення в команде Спартак хвилина на 30. Хвилина на 30. И до кінця гри – 3,20. Тайм-аут просит арсенал. Уже вышли на вкидание, они вспомнили про... Овертайм. Ну что творится на площадке? Куда смотрят? <социт> Безроние, честное, независимое мнение. Благодарим вас, Кирилл. Это вот тоже уважаемо. Ну, много моментов. А вы был у Романа Ревы видели, Кирилл? Были в эфире. Это первый период был. А тот тоже я. То, что я говорю, что все правила знают, все арбитры видели были да во время ревы а вот тогда Кирилл запитание к вам вот вы больше вы также гравец когда удаляется гравец до конца игры что и еще одного надо посадить на лавочку для вида так сказать чтобы был у нас с курснику вот удалился до конца игры так и судья принимает решение еще как на кто-то сидел, кто взял и ушел тоже. Ну, на 10 клын будет так просто. Есть... А, и вместо него 2 клыны, да? 2,19. Вот у него Сергий. Вылученная подножка фиксирует Сергея Крема. Арсенал, тайм-аут. Тайм-аут. О, не видели гупашу. Так, ну и так еще давайте чат, и я еще сделаю отдельный ролик. Да, вместо него отбывает игрок 2 хвилины. Но ему было вроде больше, и он решил уйти. Ну, это такое. Удаление и все по делу. Дякую.